6 silindrlik 2,5 ob'yom motor. Euro 4 gazi bilan. Hozir boshlaymiz xullas.
Короче, вот мы снимаем коллектор, вот одну гайку мы ёбнули, блять, и не смогем открутить. Все, хуярим, уже 3 часа хуярим здесь, нихуя ничего не получается. Осталось часа. Осталось еще 2 часа. Может, До утра хуярим, может. Ну и еще не знаю. Короче, так получается. Посмотрим. Короче, вот. Пиздец, хуярили, вот. Наконец-то откручивали. А теперь будем снимать головку. Короче, снимали все поршни.
Вот поставили новые колцы. А сейчас вот собираем. Вот первый поршень уже поставлен. Дальше будем снимать. Короче, вот обратно поставили. Вот картер. Закрутили все болты. И подрамник вот на месте. Теперь головку собираем, поставим и все. Так вот. Короче, вот, ребята, собираем головку. Вот маслосъемные колпачки. Поставим вот. Тугадым bu? Qani ishlaylik? Одну сторону уже. Таким вот образом. Короче, вот, ребята, все мы поставили. А теперь поставим клапаны, все. Выпускной и выхлопной. Так вот, ребята, поставили. Вот звук нравится мне. Короче, mana galovkani tortyapmiz. Dinamometrskiy ключ bilan. Birinchi natyajka 2.25 Newton, keyingisi 50 Newton, oxirgisi etapni 80 Newton bilan tortamiz. Galovkani deformatsiyaga uchratmay. Bo'ldi. Master Maga. Короче, вот распредвалni qo'yib oldik. Mana shunday holatda mana shu natажитель
zafiksировать qilib qo'yasiz. Keyin mana sepda zajganli turishi. Короче, mana shu strelkalar bu shestronkada ham bor, orqasidagida ham bor. Короче, hammasini ana shu hammasini mana strelkasi bunisi bu tarafga, bunisi bu tarafga qarab turish kerak. Esa bu holatda. Короче, mana zajganni qo'yib oldik. Shunday lineyka qo'yasizlar. Mana shu raspedvalda orqasidan ploskost ikkalasi bir-biriga to'g'ri bo'lishi kerak. Keyin metga mana bu yerda mana 6T yozilgan. Shu strelkasiga to'g'ri kelish kerak shu strelka. Mana to'g'ri kelgan. Keyin natijitelni qo'ytirasizlar. Keyin tepa natijitelni fiksatorni simat qilasizlar. Keyin o'z joyiga keladi. Ungacha bularni qotirish, birortasini qotirish mumkin emas. Keyin ponni bo'shatganlardan keyin natijitellarni barini ikkala natijitelni buni fiksatorni olib, uni qotirganlardan keyin o'z joyiga keladi zajgani. Keyin qotirasizlar. Keyin motorda aylantirish mumkin emas, chunki vanusni qo'yib aylantirish kerak, chunki bu mana bu raspedval aylanmaydi vanus qo'yilmaguncha. Klapanlarni qayirib qo'yishlari mumkin. Вот ванус поставили, коллектор тоже. Собираем все это в колхоз. Ну, может сегодня заводим. Короче, вот крышку тоже я поставил. КВКГ тоже. Дроссель тоже поставил. Осталось чуть-чуть немного. Короче, mana sabrat qilib bo'ldik. Axiri. Hozir suvni qo'yamiz, antifrizda. Masla qo'yamiz, zavod qilamiz. Наконец-то мы собрали все. Сейчас диагностируем. Ошибки стираем. Вот мастер. Аккумулятор сел. Поэтому сейчас перекурим и заведем. О! Moshina chiqdi mana.